выписано к вручению 2031 повестка. Из них вручено всего 322 повестки, что составляет чуть меньше 16%. То есть из каждых 100 повесток, которые выписывает военкомат, вручить человеку удается только 16. Мы должны обращаться к патриотически настроенным людям, взывать к гражданскому долгу и рекламировать необходимость прохождения службы в вооруженных силах как основной элемент обеспечения обороноздатности страны, защиты Мелитополя, защиты Запорожской области, защиты дома своего.